Что-то веселенько намечается сегодня. Минус 10 около окна, еще градуса 3 можно добавить. Видите, минус 13. А ветер-то какой. Обалдеть. Так, интернет. 12 февраля 2021 года. Циклон. Погода. Какой-то говорили будет циклон сегодня. МЧС, Беларусь, Белта, самая достоверная информация именно здесь будет, в Белте. Нужно только смотреть официальные источники. 11-го снегири прилетят, герои, погляди. Словно капля крови на груди. Сместиться с территории Украины на Брянскую область России, Беларусь по влиянию атмосферных фронтов. Что у нас пишет МЧС? Волкер. Что такое Волкер вообще? Почему его так назвали? И кто придумывает эти имена? Так, ладно. У нас сегодня стоит задача сходить за ботинком. Нам нужен ботинок один. Карта. Нам нужна карта. Я уже начинаю врубаться. То есть вот здесь мы где-то находимся, а за ботиночком нам нужно сходить вот сюда. Мы пойдем где-то вот так примерно, сюда. Там большие снежные заносы, потому что Волкер. Мы пойдем вот так. Пойдем вот так. Возможно, где-то вот так. Вот так. Угу. Потом вот так. Может быть, сходим сюда, да. Угу. Потом, в принципе, прийти сюда и забрать наш ботиночек. 12 километров. Угу. Так, 11:20. Пора собираться. Думал чайку взять, но я вчера ушицы приготовил свеженькой. Было в большей кастрюле, половину съели. Сейчас разогрею и в термос налью с собой. Я думаю, что будет лучше, чем чаек. Увесистый такой. Сколько килограмм, не знаю, но пол-литра с собой есть. Ну вот я вышел из дома. Сейчас буду выдвигаться за город. Сходим в лесок, на речечку, посмотрим, какая там красота. По погоде я не скажу, что тут прям трындец. Как там у нас пишут на сайтах, чтобы люди не выходили на улицу. Ну да, метет. Ну, короче, как принято говорить, просто пошел снег зимой. И у нас уже чрезвычайная ситуация. Да, ветер такой не маленький, я в костюме не чувствую его, но есть. Поэтому будем идти, наслаждаться природой. Солнышко светит, сквозь туч пробивается. Все прекрасно. Хорошая зима, первая за 3 года. Поэтому идем, наслаждаемся. Вот это пожарная часть. Самая лучшая организация в мире. Они спасают людей. Кто его знает. Возможно, нам сегодня придется туда позвонить. Что-то непонятное происходит впереди. Там люди толкают автомобиль. Надо вас толкать. Так, чтобы не сломать машину, вы же аккуратно, ребят. Тут пластика много. Видите, что значит богатыри пришли. Так еще
Все, пускай назад выезжает. Не-не-не. Тут и снега нормально. По полбота. Вот. Нет, я поеду на удобно. Короче, к нам прибился песик. Пальма. Пальма, пойдем со мной или пойдешь к своим мужикам? Правильно. Иди домой. Ой, так, надо жене ж позвонить, точно. Витя, привет. Что там? Ага. Сенсор, да? Это не жена. Теперь жене звоню. Теперь. Холодно. Руки в карманах. Но она не возьмет. Она никогда не берет руку. А, сбросила. На работе более важные дела, чем муж идет на верную гибель. Непонятно куда. Я думал, позвоню, хотя бы скажу координаты. Ну, примерно в какой стране меня искать. Ну ладно. О, впереди какие переметы. Стоит автомобиль, не видно. И тоже вот есть автомобиль с включенными фарами. Как бы местами дует ветер и не видно. Но я хочу сказать, что за городом в принципе нормально так метет. Идешь и ну реально такая красота. Я сейчас иду, мне ветер в спину. Нормально. Потом, наверное, когда буду идти обратно, я буду офигевать. Знаменитые ляховские тротуары. Можно пройти по ним с девушкой и засекситься без секса. Ну, если без матов выражаться. Я вообще вот люблю носить одежду, удобную для ношения. Сказал, да. Просто, когда я захожу в сапогах в магаз и хожу в них целый день, там резиновых, на меня смотрят люди как на идиота. Зато как практично. Идешь, ноги тепло, снег не заваливается. Ну, если, конечно, снега не по колено там. Это у нас, короче, было когда-то ЖКХ. Вот ему поставили памятник. Вот, как бы красиво очень. Можно венок приехать положить, если у кого-то есть желание. Короче, я решил перейти навстречу идти транспорту. Потому что тут какие-то шумные уже производства, и не видно, кто на тебя сзади наедет. А, кстати, про венки разговаривали. Тоже недалеко от ЖКХ и магазин ритуальных услуг из Афатова. Ритуальной принадлежности. Телефон МТС 354 55 60. А сайт myritual.by. Ну и это, естественно, была не реклама. И абонемент мне за это никто не давал. Ой, железная дорога какая красивая. Так хочется вот прям взять, пойти туда. Но у нас другой маршрут. О, магазин. Надо зайти. Тем более дорога почищена. Обязательно нужно зайти в магазин. Вдруг ой, там что там в магазине? Может, что продают? Здравствуйте. А магазин работает? А я иду, смотрю турецкий магазин, думаю, блин, надо зайти. Короче, я являюсь счастливым обладателем камеры видео GoPro Max. Что, эксплуатирую недолго, это как бы мой первый такой выход, поход с этой камерой в условиях, ну, суровых, не суровых, я не знаю. Я не считаю, что суровые условия, ну, хотя для техники, наверное, да. На улице где-то минус 13 примерно. И вот первый глюк. Не знаю, как она будет дальше работать. 46% батареи. А она мне пишет ваш уровень батареи, типа, на критическом. Вот человек остановился, предложил подвезти.
Ну мы же пошли гулять. Хотя, наверное, подъехать-то хотя бы в газоне, посмотрели, что там в кабине. Но это скучно. Ездить скучно. Вот следующего человечка подвезет, он будет благодарен. Да, чувачок пошел в бензовозик, сел, спасибо, и поедут. Так радостно за людей. Ну, на самом деле, люди такие приветливые, друг другу помогают. Просто супер. Это радует. Это Беларусь, это наши хорошие граждане. Камера уже достала вырубаться, честно говоря. Это напрягает, она не дает нормально снимать. Мы приближаемся к... Уже такой добротный путь прошел с момента последней записи. Красота в лесу, просто трындец. Там скоро будет поворотик через метров 200. Я уже жду и не дождусь, когда сверну в лес. И можно будет насладиться всей красотой природы. А солнце все еще светит и освещает нам, приносит нам день. Короче, я уже с дороги свернул в лес. Тут как бы все нормально, нету ветра, ну вообще тихо, спокойно. Я вообще хотел на лыжах сегодня покататься, но думаю, что я бы на лыжах сюда не дошел бы, разве что за спиной нести, но это дополнительная ноша. Поэтому, думаю, прогуляюсь просто. Тут и следы какие-то свеженькие есть. Но в лесу просто супер. Это просто кайф. Все в снегу. Снег, конечно, не сильно много на деревьях. Но супер. Я вот иду. И вокруг меня просто хрустят. Все деревья стоят. Слышен треск. Такое чувство, что сейчас на тебя чуть упадет. Идешь, оглядываешься. Ну ладно, будем осмотрительными. Я не думаю, что это сильно опасно, если немножко оглядеть по сторонам. Ну и оценивать ситуацию. Но в лесу очень супер круто. Вот камеры, наверное, не передашь всю эту красоту. Когда вот смотришь на эти елки. Можно было бы зайти туда, но там снега будет. Короче, я уже сегодня шел в магазин, сапог набрал. Мне еще сегодня долго ходить. Не хотелось бы, чтобы ноги были мокрыми. Не пойду, но супер. Березки стоят. Скворечники висят. У нас скворцы живут лучше, чем люди. Столько жилых помещений, площадей. Уже скворечников 10 насчитал. Там еще прямо. И здесь обалдеть. Дорога хорошая, кто-то еще на тачке прошел пару раз. Здесь, короче, воинская часть раньше была. Лежит асфальт под низом, поэтому как бы все относительно нормально. Как обломало под весом снега ветку. И таких деревьев на самом деле очень много в лесу. Там вот камера GoPro. Наверху вряд ли будет видно, но может и видно. Вот обломана большая ветка, то есть макушка дерева, вот она лежит. Представьте, такая машина падает на человека. Поэтому аккуратно надо ходить и смотреть наверх. Ну, в принципе, такой же совет и в городе, когда ходишь недалеко от высотных зданий. Кто его знает, что тебе на голову свалится. Всегда нужно смотреть наверх. А вот прямо вообще интересные деревья, товарищи, они полностью сухие, высохли уже. Здесь и здесь вот несколько деревьев. На них и летом листьев нет. Чисто растут какие-то вот эти паразиты, или как их назвать, зелененькие, вылазят местами. Вот она, красавица, висит, такая здоровенная, как 20 меня. И если кому-то упадет на голову, ой, смех. Может ее попробовать раскачать? Она хорошо держится. Она на самом деле очкова, потому что может упасть с этого дерева еще что-нибудь. Лучше обойти стороной. Ну, камера все больше и больше замерзает. Но я решил, поскольку тут была раньше воинская часть, пойти найти какой-нибудь
подземный бункер. А он здесь есть. Но сложновато идти. Не хочется снега набрать в бот. Я уже объяснял почему. Бункер здесь на самом деле недалеко. У меня постоянно выключается камера. Оригинальная GoPro батарея. Но, честно говоря, я расстроен. 30%. А она без конца вырубается. Снег не замерзший совершенно, поэтому хорошо, что я не брал с собой лыжи. Я бы просто очень сильно бы устал бы на них кататься. Передвигаемся медленно, но уверенно. И подходим к бункеру. Вот он, родимый, да. Как бы в него попасть? Его тут, короче, наполовину выкопали и засыпали. Сейчас будем пробовать вылезать вместе с рюкзаком, не снимая его. Короче, хотел включить телефон, и телефон вырубился. Все батареи сдались. Может быть, GoPro не стоит судить сильно. Покуда вот я внутрь влез, здесь даже в принципе дрова есть. Сейчас попробуем что-нибудь сообразить. Нужно в разведочку сгонять. Хотел включить фонарик, но в принципе я смотрю на камере, что и так неплохо видно. Попробуем сходить в другую его часть, посмотреть, что там. Бункер сквозной, здесь даже кострище есть, кто тоже костры жег. И в принципе мы здесь выйдем опять наружу, только уже с другой стороны. И выход здесь нормальный, не надо ладить на карачках. Куда расположился под какой-то балкой, чтобы, не дай бог, где не привалило. Нормально нас так немножко присыпало снегом. Не сильно, но есть. Сейчас попробую поменять батарею и решим, что это с костром. Короче, нашел я пару каких-то дверных проемов. Сейчас мы их порешетим. Я вот только думаю, что дыма здесь, наверное, будет миллион. Поэтому непонятно. Хотя, в принципе, тут все дрявое. Возможно, будет дым уходить. Вообще посмотрим, если дым будет тут много гулять, то ну его нафиг этот костер. Ну что могу сказать? Тепло здесь, жить можно, если начнется апокалипсис. Горит хорошо, дыма особо нет, все уходит. Да. Точно как в Fallout. Тепло. Ну, мы, в принципе, то и не замерзли. Но просто если бы мы не разожгли костер в этом бомбоубежище, было бы неинтересно. Короче, тема такая, что кострик горит. Тут уже начал собираться дым. Надо отсюда валить. А так кострик горит и все в дыму. Кстати, можно было бы уже и куснуть что-нибудь. Сейчас здесь привалимся на природе. Ну нафиг. Эти подвалы. Фу. Вышел свежим воздухом подышать. Так, ну что, теперь попробуем пойти на гору высокую. А может быть там, кстати, и куснем. Уже все-таки как-никак время обеда. Вот. А еще я весь в этой фигне черной. Весь костюм. У нас тут интересно будет. Вот теперь мы идем по бункеру сверху в изначальную точку, где мы в него вошли. Чтобы не провалиться нигде. Тут такие ямищи есть нормальные.
Я вот включил широкий угол обзора на GoPro. Сейчас будет больше в кадр попадать видоса. Есть еще более широкий, но в принципе я думаю этого будет достаточно. Так, надо спускаться. У нас вот такая красота. Везде куча снега. Вот, собственно, то место, где мы заходили. Надо как-то аккуратно спуститься здесь. Нормально. Скоро мы должны прийти к горе. Покуда не понимаю, где она. Но думаю, вот-вот подберемся. Какие-то местами непонятные ямы. Ну, я думаю, там по пояс будет. Не хотелось бы в такую валиться. Фишка моего сегодняшнего похода то, что я не использую совершенно никакую навигацию. Поэтому не делаю скриншоты месторасположения своего. Поскольку знаю приблизительно нормально эту местность. Да и неинтересно было бы сейчас ходить. А потом будем выходить отсюда, я не знаю. Как-то по лесу прямо, наверное, пойду. Там будет видно. Вот эта знаменитая горка. Конечно, на видео особо не передать ее высоты, но я думаю, метров под 20. Нет, 20 не будет. 10-15, может быть, она идет склон. Склон плавный. И кто-то на тюбинге уже раскатался здесь нормально. Подхожу к вершине, я даже смотрю, что в принципе кто-то катался относительно не так давно. Не с самого верха. До верха еще метров 15. Вот она высота. Конечно, визуально здесь намного круче и красивее, чем с камерой, я представляю. Я здесь фотографировался не единожды. Не передать всей той красоты. В принципе, я стою практически наравне с макушками деревьев. То есть высота здесь метров 15 стабильно как бы есть от земли. Я думаю, что сейчас мы здесь немножко перекусим. На вершине же интереснее. И отправимся туда. Здесь очень крутой спуск. Я спущусь и пойду в ту сторону. Там должна быть река. Что заметил, что китайские батареи очень быстро садятся. Вот, в принципе, я прошел от подземелья до вершины горы. У меня уже батарея сожралась на 20%. Я буду стараться снимать коротко, кусками, и прятать камеру в какое-нибудь теплое место, чтобы максимально больше еще чего-нибудь заснять. Так, ну что, расчищу место для трапезы. Аж где-то рюкзак поставить. На самом деле, покуда не остановился вот здесь на вершине, не чувствовал какой мороз. Сейчас снял перчатки, перестал двигаться. Руки буквально через 5 минут превращаются в ледышки. Хорошо, что есть горячая уха. Вот этот пластиковый стакан, он греет руку. Можно нормально что-то поесть. Вот таким образом удается согреть руки. Вы знаете, я здесь ругался на GoPro, забираю свои слова обратно, потому что пару минут я побыл на улице, у меня руки просто окоченели. Я снял перчатки, немножко перекусил. Я не мог. Они так замерзали, что трындец. Если бы не горячая уха там и какие-то растирания минимальные, то, наверное, мои руки отмерзли бы. Ладно. Продолжаем, движение вперед. Теперь у нас впереди резкий спуск. Я спускаюсь, и мы валим к речке. Будем смотреть красоту там. Так, я включаю камеру, потому что спуск на самом деле очень крутой.
градусов 45. Просто на видео вот не видно. Буду пробовать спускаться. Если я вдруг запарафиню спуск, это будет прикольный видос. И если вы, чуваки, вдруг нашли эту камеру, там, меня замерзшего камеру, то, пожалуйста, передайте хотя бы флешку моим родственникам, там, пускай они смонтируют этот видос. Как-то вот так, чуть-чуть пытаюсь отталкиваться верхней ногой, а нижняя моя едет. Я как будто бы на скейтборде еду. Или на сноуборде, блин. Какая разница? Ну а теперь меня ждут офигенные приключения по лесу, потому что я не знаю, куда иду. Вот. Куда здесь идти? Кто скажет? Я уже минут 20 пробираюсь через непонятно что. У меня такое чувство, что, наверное, нужно идти обратно. Будем идти в одном направлении. Я стараюсь никуда не сворачивать. В любом случае я выйду к реке. Ну а там уже будет видно дальше. Да, сложновато, конечно, тут ходить. Особенно, когда смотришь вперед и видишь там что-то подобное. Ой, тут как бы по-разному. Вот, на данной стадии вот так. Вот. Сейчас буду канаву проходить. Да, крепление на голову. Совершенно верно. Я, кстати, там вижу прямо просвет. Мне до него метров 150. Сейчас попробуем добраться. Только перебраться через кусты пару раз. Это не проблема. Козлам спортивным типа меня это не проблема совсем. Так. Вот, как-то я иду, стараюсь обходить все эти кусты и ветки, чтобы меньше встречать сопротивление со стороны природы. И двигаться на какой-то там просвет непонятный. Будем надеяться, что там будет река. Чтобы жизнь малиной не казалась, я периодически останавливаюсь почиститься, потому что снега попадает трындец. Сапоги высокие, по колено. Но тем не менее у меня все в снегу внутри. Вот останавливаюсь, чищу, чтобы снег не таял и не замерзала нога. Короче, вбился в какой-то молодняк. 9% батареи у меня осталось. Камера на голове, постоянно в холоде. В принципе, китайские батареи показывают себя неплохо. Но, а может и но, садятся так, как и родные. Но, по-моему, родной мне на больше хватило. Ну, я вижу метров через 200 сосны. Там совсем другой лес. А вот там, скорее всего, уже будет река. Поэтому я стараюсь держаться в том направлении просвета. И, в принципе, по времени уже как бы 2 часа, солнце, зима. Как раз таки где-то должно быть над рекой. О, да здравствуй, свет, сказал электрик. Вот вы сейчас там, да, сидите за компом или в телефоне смотрите видео. А я сейчас вот здесь вот, да. Попробуем пробраться через это чудо. Ой. Вот туда. Ну тут как минимум по пояс всего добра. Ой, ребят, короче, добрался до реки. Сложно было. Вот река, там видна деревня. Я сейчас попробую выйти на реку и буду двигаться по реке, потому что по лесу очень сложно передвигаться. Реки замерзшие, опасаться особо нечего. Буду стараться идти с краю. Видите, что творится? Ну, реально просто по колено проваливаешься в сугробы. Не знаю. А мне кайфово. Ну, это ж круто, на самом деле. Это кайф. По колено проваливаться. Я уже в каком-то болоте. Болота не замерзают, в принципе, но река
Уже у нас в Беларуси практически дней 10 морозы такие нормальные. Меньше 10 не опускаются. Поэтому я думаю, что мой поход по реке будет максимально безопасным. И максимально для меня разгрузочным. Потому что я, честно говоря, уже сильно устал идти по лесу. Вот она, река. Какая красота. Река называется Щара. Щара. Никакого следа нет на ней. Тут бы на лыжах сейчас бомбануть. Было бы красота. Я буду стараться держаться края берега. По центру, конечно, я не буду идти. Я уже на льду. Получаю по лицу этими камышами. Вот, кстати, что примечательно, что я пришел на место, на которое хотел, в принципе, выйти и рассчитывал. Вот это место очень хорошее. Здесь, в принципе, можно посидеть, отдохнуть, приехать сюда на автомобиле. Сейчас я поднимусь, покажу. Не так-то просто будет подняться. Ну да ладно. Я сюда иногда тоже заезжаю. И, в принципе, здесь очень красиво. Столик есть, а там в канаве лежат лавочки. Ладно, мы на реку и будем двигаться по реке в направлении моста деревни Задворье. По реке очень комфортно идти. В принципе, были бы лыжи. Хотя и для лыж, смотрите, видите, сколько снега. Не было бы комфортно. Лед не примерзший. Снег, прошу прощения. Палки бы проваливались. Будем двигаться аккуратно, с краю, где не глубоко. Вообще красота. Я не знаю. Я не вижу, что снимает камера. Вот сейчас включил. Уже вижу. То как бы, ну, тут вообще просто суперски. Вообще, ребят, я не приемлю прогулки по рекам вот эти вот, да. На самом деле это опасно. И в одиночку по реке гулять ни в коем разе не стоит. Потому что никто не застрахован, никто не знает, что может произойти. Как минимум 2 человека на расстоянии, первый с веревкой. Если он провалится, чтобы мог бросить, ну и в принципе второго, чтобы можно было друг друга вытащить. Хотя бы 1 на 2. Потому что я как бы сталкивался с такими ситуациями. Ну, и не хочу, чтобы теперешнее видео служило какой-то пропагандой к чему-то. Поэтому меры безопасности прежде всего. Сейчас я, в принципе, не сильно переживаю, потому что морозы большие были. Но когда смотришь, вот рыбаки выходят на лед, когда там пару дней постояло -5. И, ну, стрёмно реально. Поэтому в одиночку не рекомендую. И позже пошло про то, что люди проваливаются на льду. Как бы вы должны понимать основную опасность. Это то, что человек, в принципе, больше чем 5 минут в холодной воде выдержать не может. То есть провалился, 5 минут побулькался, получил переохлаждение и сдох. Ну, скажем, прямым языком. Никто там не тонет, потому что вокруг лед, есть за что там держаться, все остальное руками, не каждый может выбраться, лед рушится, там все остальное, человек переохлаждается. Вообще такой идешь в данной ситуации, у тебя контент просто валится, я не знаю, мне хочется идти туда и туда. Там трактор какой-то стоит, засыпанный снегом, я думаю, всем будет интересно. Там стоят укрепления Первой мировой войны. Подмыты берега. И я такой понимаю, что я сейчас буду
будет там где-то будет просто, ну ладно. Я сейчас рискну. Если я вдруг перебегу, поставьте мне лайк. Если вы смотрите это видео, ну в любом случае как бы. Потому что, ну, это риск. Реально это риск. Я не знаю, я иду. Я хрен узнать, приду я сегодня вообще домой или нет. Это серьезно. Не шутки. О, а тут вообще, тут какая-то лодка. Это, конечно, очень интересно. Пойдем к трактору, посмотрим, что за... Сейчас, короче, сидит там чудачок такой дома, говорит, кто ты пришел там? Я не мог не подойти, тем более... Привет, друг. Opel. Это какая-то очень старая модель. А может новая? Выхлопная труба у него, все остальное. Ну вообще крутая штука. Я не знаю, мне впадло брать монопад, делать нормальное фото, но если сейчас выбежит чувак, короче, с дубальтовкой, с солью, буду я бежать, короче, вот по той реке, оттуда я пришел. И мы идем вот туда. Здесь, кстати, хорошо просматривается. Там видны столбы где-то к тем столбам. Подходим мы к доту. Ну, у нас вот их так называют. Дот. У меня уже полные, хотел сказать, ботинки, сапоги снега. Сейчас попробуем зайти внутрь. Короче, это... Я особо не историк, но скажу, что знаю. Это эхо Первой мировой войны. В принципе, по нашему району, по Ляговичскому, их стоит целая сеть. Там, к примеру, от начальной точки района, ну, где-то там, если по карте смотреть, они опускаются там в нижнюю точку района. То есть они что-то защищали. Такие же укрепления есть на территории других районов. Бараневского точно знаю. Но на территории нашего района их очень много. Даже иногда случается так, что в некоторых сельских населенных пунктах они стоят прямо во дворах, и люди, короче, там устраивают всякие кладовки и всякую фигню. О, ну, кстати, я хочу сказать, температура такая нормальная, довольно, можно погреться. Я думаю, по этому случаю мы здесь перекусим ухи, у нас 55% батареи. Что-то снимем и повалим на дорогу. В общем, по укреплению, наверное, сюда осталась какая-то пушка, туда стреляли, сюда осталась пушка, туда стреляли. Здесь уже все закопчено. Не знаю, тут что, копсил, выход. Но это не все. Тут что-то замурыжили. И таких укреплений куча, и они все разные, как бы, ну, нет таких, чтобы были одинаковые, наверное, на основании того, что оттуда могут идти там враги или не враги, там, туда стреляем, ну, как бы без понятия. Тут точно никто не скажет, но, в принципе, сам факт есть фактом, и эти штуки стоят, они очень такие добротно сделаны. Сколько им лет, с Первой мировой, посчитайте. Особо даже здесь никаких вопросов нету. У нас квартиры сейчас строят. У меня потолок уже 5 раз потрескался. А здесь вот на стене небольшая трещинка. Здесь трещинка. В принципе, если зашпаклевать, то и видно не будет. Звоню любимой жене. Из Дота. Алло. Привет. Привет. Как дела? Нормально. А у тебя? Нормально. Я еще живой. Я тебе пыталась дозвониться 100 раз. Ну, у меня, короче, 0%, даже сейчас пишет, и телефон сейчас выключится. Все, пообщались. Я уже выдвинулся на реку, иду к мосту, и тут всякие штучки, там лунки рыбацкие и все остальное, интересненько. Вот то, о чем я говорил. Укрепление стоит на каком-то частном дворе. Причем укрепление больше, чем то, что мы были, в раза 2 или 3. Кто-то там нормальный погреб сделал. В принципе, там вот видны столбы в реке. Где столбы, это дорога. Там вот машинка недавно поехала. Метров 300 максимум, и мы выйдем на дорогу. Просто красивые кадры от студии Rec-By. Реально весной, летом здесь деревянная лодка замерзшая стоит. Можно делать обалденные кадры. Река,
Супер. Поэтому studiorec.by. Смотрите, с контентом ознакомливайтесь, обращайтесь. Будем рады снять для вас фото, видео. Даже камеры замерзают, но не замерзаем мы. Потому что я добрался до моста. Сейчас я выйду на дорогу. Дойти. Вызывайте МЧС. Не, ну реально тут, короче, полная опа. Тут больше, чем по колено снега. Ну нормально. Это выберемся, это не проблема. Признаюсь честно, попутку хочу словить. Уже 15:23. А, короче, шмотки можно забрать до 4 часов. И как бы идти мне не впадло, но я хочу успеть их забрать. Поэтому ловим попутку. Доброго дня. Садись, садись, садись. До города подкинься. Садись, садись. Сейчас, секунду. Скину рюкзак. И вы знаете что? Первый человек остановился. Вот самый первый вот махнул рукой и остановился. Да, я к тому, что вот все-таки наши люди белорусы, да, насколько они вот теплой душой. Ой. Бляха еще. Прям это самое. Нарочно около заправки поскользнулся, упал. Короче, мы уже в городе. Идем по улице Ленина к рынку за тем самым ботинком. Короче, подхожу я уже к рынку. И иду, короче, в мастерскую по ремонту обуви. О, подходим. Здравствуйте. Я забрал ботинок отремонтированный за 3 рубля. Там МЧС приезжает, какие-то машины тягают, тут непонятно.